Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, прими умершего мя душею и умом, прими мя грешного блудника, скверного душею и телом. Отыми неприязнь бестудную, и не отврати лица Твоего от меня. Не рцы, Владыко, не вем, кто еси, но вонми глаз умоления моего. Спаси мя, яко имея множество щедрот, и не хочешь и смерти грешника. Не оставлю житя Создателя моего, и не отступлю от Тебе, доти же послушаешь имя, и даси всем грехом моим прощение. Молитв ради Пречистая Матери Твоя, предстательстве честных небесных сил бесплодных, святаго славного ангела, хранителя моего, пророка же и предтечи Твоего, крестителя Иоанна, богоглаголевых апостол, святых и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших и всех Твоих святых, помилуй и спаси мя грешного. Аминь. Царю небесный, утешителю души истинный, ниже везде, и на земле.
скучный дождь нам днесь, и остави нам долгий наша, яко же и мы оставляем должником нашим. Свои искушения, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Оставляем должником нашим.
See you.
Источниче, Деву
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь и остави нам долги наша, оставляем должником наши, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Царство и силы, и слава во веки. Аминь. Богородице, Дево, радуйся, благодать Твоя, Мария, Господь с тобою. Благословенна Ты в женах, и благословенно чрево Твоего, яко спаса родила. Жду моя, пречистая Дева Богородице, прими от меня грешного и непотребного раба Твоего, сию молитву и архангельскую. Премилостивая Дева, Госпожи Богородице, чадолюбивая горлице небесей и земли, самодержавная царица, любезная преемница всех простирающих к Тебе свои мольбы, печальных утешительницы,
прими от меня грешного и непотребного раба Твоего, пяточисленное мое сие моление, в нем же воспоминаю земные и небесные Твои радости, умильного пьющих Тебе сицы. Радуйся, заченшая во чреве без семени Христа Бога нашего, радуйся во чреве без болезни носившая того, радуйся, породшая чудным смотрением, радуйся, восприимшая от волхвов царей дары и поклонение, радуйся, яко обрела еси посреди учителей своего Сына и Бога, радуйся, яко Рождество Твое преславное из мертвых восста, радуйся, видевшая возносящегося своего Создателя, к Нему же сама душею и телом вошла еси. Радуйся, девство ради своего, паче ангелы всех святых преславная, радуйся, близ пресвятые Троицы просияющая, радуйся, миротворице наша, радуйся, властительнице, обладающая всеми небесными силами, радуйся, паче всех дерзновения к Сыну и Богу своему имущая, радуйся, милосердая Мать, всем к Тебе прибегающим, радуйся, яко Твое веселье вовеки не скончается. И мне, недостойному, по неложному обещанию Твоему, в день исхода моего милостиво предстани, да Твоим руководством управлен буду к горнему Иерусалиму, в нем же прославлено царствуешь, Сыном Твоим и Богом нашим, Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение, с Отцем и с Пресвятым Духом, в бесконечные веки веков. Аминь. От скверных устен моих и от мерзкого сердца, от нечистого языка и от души оскверненной, прими, Госпоже Царице, сие похваление, радости моя, прими, яко же вдове и прияла сей две лепты, и даруй мне принести Твоей благости дар достоин. О, Владычице моя, Пречистая Дева, Небесная Царице, яко же хочешь и волишь, паче же и научи мя, что ми подобает Тебе, Матери Божией, глаголоти, и к Тебе единой грешных прибежищу и утешению. Радуйся, Владычице, да и аз многогрешный раб Твой, радостно зову Тебе, Всепетой Матери Христа Бога нашего. Аминь. На Твой пресвятый образ зирая, яко истинную самую Тя зрю Богородицу, верую сердечную и любовью от души припадаю и поклоняюся с предвечным на руку Твоею держимым младенцем, Господом нашим Иисусом Христом, боголепно почитаю и молю Тя со слезами. Покры мя покровом Твоим от враг видимых и невидимых, Ты бо род человеческий ввела еси в Царство Небесное. Аминь.